Багаж. Багаж у мене. Багаж. Mən sənin təklifin barədə çox düşündüm. Sənə heç cür kömək edə bilmərik. Biz hərbiçiyik və ölkədən kənarda əməliyyat aparmaq bizim halımızda cinayət deməkdir. Biz əmrə tabiyik. Başa düşürəm, cənab polkovnik leytenant. Sən bizim qəhrəmansan. Bütün hərbi hissə sənlə fəxr eləyir. Amma qardaşın Moskvada ölüb və ya öldürülüb, hətta əlimizdə faktlar olsa belə, əlimizdən gələn bir iş yoxdur. Mən yazılı şəkildə təhris olunmağım barədə müraciət eləmişəm. Bilirəm, Hüseyno. Sənə edə biləcəyim yeganə yaxşılıq səni hərbidən uzaqlaşdırmaqdır. Cənab generalla bunu həmən həll eləyəcəm. Təşəkkür edirəm. Sən məndən sənə ora çəkəcəm. Sənin üçün isən ki, məndən tez satacaq. Sən məndən tez satanlarsan. Nə olar, gəl bir dəfə yoxlayaq. Bir dəfə də arxada qalsan, yarışdan qarışmayacaqsan. Sən məndən tez satacaq. Ana, mən Moskvaya uçmalıyım.
Ay bala, hara gedirsən? Mən tək qoyub hara gedirsən? Bir iki şey aydınlıq gətirməliyəm. Salam. Salam Həmzə, salam. Dəfn elədiniz? Hə, elədik. Mən indi arvadım üzrə necə baxacağım? Nə deyəcəm onunla? Deməz ki, dəfnə niyə gəlmədin? Sən mənə də görüm, mən dediyim elədin. Getdim ekspertizəyə. Bildiklərimizi deyirlər. Kamaz vurur. Mən səhər maskoya uçuram. Saat 12:00-da oradayım. Hələlik. Yüz il yaşa deyənlərin duası ilə 100 yaşına çatan Azərbaycan. 100 yaşın mübarək. Və bizə qarşı Azərbaycanı ləkələyən, Azərbaycan reallıqlarını təhrif edən, bizə böhtən atan yazıların bir əksəriyyətinin arxasında erməni qulaqları görsənir. Biz bu istiqamətdə işimizi daha da təkmilləşdirməliyik. Media ilə ilk növbədə iş aparılmalıdır. Biz çalışmalıyıq ki, Azərbaycanlı jurnalistlər təbəqəsi yetişsin. Qaqaş, mən axı səni çox çağırdım. Niyə gəlmədin? Mən. Öldürdülər məni, Qaqaş. Öldürdülər. Kim, Həsən? Kim? Düşmənlər məsəlisi. Assalamu alaykum Murad. 100 ildir səni görmürəm. Elə məndə. Kiyevskidə təzə dükandaydıq. Nastyan birinci dəfə orada gördüm. İçəri girib qızıl güllərə baxdı. Sən Nastyanın nömrəsini ver mənə. Sürpramo ekspertizaya. Алло, Настя? Да. А кто говорит? Это я, брат покойного Хасана. Да. Да-да, я вас слушаю. Настя, я бы хотел встретиться с вами. Почему? Разве есть смысл? Я просто не знаю, о чем вы. Например, я хотел бы узнать имена заказчиков. Dəfələrlə gəlib buralarda saatlarla vaxt keçirmişəm. Hadisə də orada olub. Bəs bunlar harada qalır? Orada. Кто это? Это я, брат покойного Хасана. Здравствуйте. Здравствуйте. Константин Павлович. Борис. Как я понял, покойный был вашим братом? Да. Примите мое соболезнование. Спасибо. Вы не стойте, проходите. Проходите, садитесь. Садитесь. Спасибо, что приняли меня.
Не стоит. Как нам жаль, парня. Ваш адрес я взял у Насти. Простите, ради бога, забыла предложить чай, кофе, прохладительные напитки. Ничего не надо, спасибо. Настя девушка хорошая. И еще флористка она отличная. На всех наших мероприятиях цветами занимается она. И в тот день тоже. Этим она и занималась. А что за мероприятие было в тот день? День рождения супруги. Татьяна Михайловна? Да. Она у вас стоматолог, как я понял. Откуда вы узнали? Да ничего особенного, я просто визитку прочитал. А вы, Константин Павлович, вы тоже стоматолог? Я? Что вы, нет, нет. Я работаю в банке. А кто вы по национальности? У меня еврейские корни. А вы кушайте, попробуйте. Спасибо. Ну хорошо, я больше не буду у вас время отнимать. Спасибо за все. До свидания. Ne oldu? Bir şey öğrenebildin. Apar beni gagaşın vurulduğu yere. Gideyim. Burada olun. Sen garibe bir şey görürsen burada. Gagaş'ın başından aldığı zərbe. Həkimin bizə göstərdiyi o daş var idi. Hatırlayırsan onu. O daşdan burada yoxdur Həmzə. Слышу вас нормально. Нет, нет никакой необходимости. Я завтра вылетаю сам. Все уже решено. Я выберу человека, и он будет представлять армянскую диаспору в Америке.
hakkınızı alalım. Hemen günün səhəri erməni mətbuatı onların üzərinə Türk xüsusi təyinatlarının hücumundan yazırdı. Yağış yaxşı, bəs rəhmətliyin meydini niyə vermirdilər? Əvvəl meydi verməkdən imtina elədilər. Sonra dedilər ki, ümumiyyətlə, meyid bizdə yoxdur. Daha sonra sosial şəbəkələrdə rəhmətliyin ölümündən sonraki şəkillər yayıldı. Bizimkilər təzyiq artırdılar. Amma heç bir xeyri olmadı. Sonra əmr gəldi ki, nə yolla olur olsun, şəhidimizin meyidi qaytarılmalıdır. Bu əməliyyatı Fəridlə Əhmədə həval elədilər. Onlar da hər ikisi şəhid oldu. Həsən demişdim, mən bilən rəhmətlikləri tanıyırdım. Biz hamımız bir yerdə xidmət eləmişik. Bir yerdə yatıb, bir yerdə dururdu. Hər gün danışıb güldüyüm dostlarımı itirmişəm Həmzə. Əməliyyata mən seçildim. Düşmən tərəfdən bir əsir götürüb, şəhidlərimizlə dəyişməliydik. Bir mübarizimiz şəhid olsa da, digər mübarizimiz yaşayır. Deməli, mübarizə davam edir. Bu xalqın mübarizləri çoxdur Həmzə. Bizim həyatımız zaten mübarizədir. Sağ olun, görüşürüz. Həsən ölməmişdən qabaq mənə SMS yazdı. Nə SMS? Al özün bax. Parol. Kakaş? Son anda həmişəki kimi məni çağırıb. Başa düşürsən Həmzə. Məni çağırıb. Mənsə uzaqlarda. Bratanı kim öldürə bilərdi? Kimin onunla nə işi var idi? Mən Rublyovkada qocaların evində olanda başa düşdüm ki, onlar yalan danışır. Mən xüsusi hazırlanmış əsgərəm Həmzə. Kimin yalan, kimin doğru danışdığını həmən görürəm. Başa düşürsən, eşitmirəm, görürəm. Həmzə, sən pulu tap. İndi tapılması lazım olan əsas puldur. Ну, рассказывай, с чем пришёл. Давай сядем, поговорим. Умар, брат, нужна тема. Че, деньги нужны? А кому сейчас они не нужны? Ну да. Короче, есть одна чокнутая. Но я ее прогнал. А что за тема? Ты на такое не пойдешь, брат. Я тебя знаю. А че, есть другие варианты? Других вариантов нету, брат. Кризис. Так рассказывай, что там? Это женщина. Хочет убрать своего мужа, унаследовать все его имущество, все прибрать к своим рукам. Салам алейкум, Вадим.
Валикум ассалам, братуха. Делай ее, Сагон. Встретиться надо. Дверь закрывается. Следующая станция – Маяковская. Как всегда, нет времени. Ну да, ментовские войны. Ладно, ты рассказывай, не зацикливайся. Что у тебя там? Женщина одна есть. Богатенькая. Ну, брат Хамза, будь осторожен, а то мама Любаша окажется еще психопаткой. Издеваешься, что ли? Ладно, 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 все, успокоились. Ашот Петрович, здравствуй. Как у вас дела там? Как со мной? Не скучает? Я скажу, Михаил меня сам встретит. Я и на этот раз буду представлять армянскую диаспору во Франции. Слушай, молчек. Обычно я не задаю вопросы. Мое дело сделать дело и испариться. Ну, вы представляете, как это все должно выглядеть? Вы плоть такую и представляете. Ну, это должно выглядеть как несчастный случай. Вы меня понимаете? Не дурак, понимаю. Что от меня требуется? Документы, фото, координаты, конечно же, деньги. Деньги я принесла с собой. Понадобится, позвоните мне. Стэн! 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 Сумки! Сумки на пол! На пол сумки! Лицом к стене! Ну что, на выход? Вперед! Хамза, массовкадан кыра болмау лазымды. Хеч ким билмемелди ки, биз бурда сенин мәселесине кире көрүшөйк. Он билирем, сок демсе. Bize indi hiç kim lazım değil. Yegane lazım olan şey puldu. Привет, Миша. Я завтра прилетаю. Хочу, что ты меня сам встретил. Хорошо, пап, я тебя встречу.
Здравствуйте. Здравствуйте. Елена. Здравствуйте, Елена. Ага, здравствуйте. Я хочу открыть счет в вашем банке и получить кредитную карточку. Правильно делаете. И? И что мне для этого сделать? А что вы желаете? Я же сказал, открыть счет в вашем банке и получить кредитную карточку. Вот, заполните, пожалуйста. Ну что, Гриша, что решили насчет таможни? Что-что? Папа лазил в СИЗО. А как там с бригадой? Молдаван никудышный. Прогнал всех, как собак. И что будем делать теперь? Есть одна бригада. Только бригадир у них Азер. И умный такой. Раз такой умный, скажем, Рома успокоит его. Ну, я понял. А чё Рома-то сразу? А чё? А чё, через плечо? У нас вообще-то по вопросам Азеров есть свой специалист. Азер Галарич. Ну, это хорошо. Deməli, Nastə hər gün saat 1-də gedir AVD. Uza parmaq istəyirsən, qır. Hə. Çünki bütün sirlərin açarı o qızdadır. Добрый день, Елена. Ага, здравствуйте. Я бы хотел получить свою кредитную карточку. Получайте. И что мне для этого сделать? Имя, фамилия. Михаил Бек. Я бы еще хотел посадить деньги. Какую сумму? 50 тысяч долларов. Долларов? Думаю, так проще расплатиться. Например, в ресторане. Конечно, пока некого пригласить. А вас, Елена, можно пригласить на ужин после работы? А вы попробуйте. А что за изба? Да лесник там жил раньше. А сейчас? Сейчас дом пустой. Там никто не живет. А на карте место покажешь? Без проблем, брат. Бабаха, есть одно дельце. Приезжай вечером в пятачок. Я даже не подозревала, что у нас в банке меняются учредители. Ни я, ни кто-либо другой в нашем коллективе. А это пока держится строго в тайне. А насколько вы большая фигура в этой сфере? Вообще-то я маленький человек, Леночка. Но работаю на больших людей. Значит, вы темная лошадка. А к чему такая улыбка? И, кстати, может быть, мы уже перейдем на «ты»? Да так, просто улыбаюсь. Конечно, можно. Значит, ты работала заведующей кредитного отдела, да? Ага. Понизили, уроды. А ты можешь остановить меня при новых учредителях? Этого я не могу пока обещать. Какая я глупая.
Может быть, меня даже и не оставят при новых учредителях. Полюбуйся, Леночка. Список вашего персонала. Работаешь ты, однако, профессионально. Мое руководство хотят узнать все и обо всех. Значит, ты пригласил меня в ресторан, чтобы узнать какую-то информацию? Если бы не все это, ты бы меня и не пригласил. Мое дело заключается в том, чтобы я собрал всю информацию о сотрудниках банка. А для этого мне нужно было выйти одного сотрудника. И я выбрал тебя. Почему именно я? Работаю умом, выбираю душой. Ага. Здорово, Хамза. Здорово, Бабаха. Как делишки? Делишки у прокурора, Хамза. Рассказывай, что стряслось? Бедная Верка. Кто такая Вера? Подружка моя. Она с Владом. Встречается? Если бы. Он издевается над ней, как только может. Как может? Это как? Да как хочет. Постоянно из кабинета выходит заплаканная. Да и застряла она с ним на Рублевке. Что там на Рублевке? Дача у них там. У Гриши или у Влада? У них у обоих дача на Рублевке. И что они там делают? Тусуются, видите ли. 100 раз ей говорила. Бросай ты этого мудака. А она все не могу и не могу. Я понимаю. Работу боится потерять. Но так же тоже нельзя. А этот Влад над тобой тоже издевается? А я девушка гордая. Сижу у окошка, около которого ты меня встретил. Хотя раньше была начальником кредитного отдела. Да, это я знаю. А сейчас там Константин Павлович. Ты, походу, все про всех знаешь. Я знаю, что у него там проблема с начальством. По поводу долгов. Оформил на жену крупную сумму, а расплатиться не смог.
Просрал все, старый хрен. Квартиру, дачу заложил. А дача, между прочим, у них тоже на Рублевке. Рублевки, значит. Официант! Что пожелаете? Шот, пожалуйста. А где ты остановился? В отеле? Нет, у друга. Поехали ко мне. Конечно, сначала к тебе и поедем. Я прошу прощения, можете мне помочь, пожалуйста? У меня бензин на нуле. Я не смогу вам помочь. У меня сетка на бензобаке. А можете довезти до бензин-заправки? Вроде двадцатка, а никого нет. Что будем делать? Что с ней сделали? Такой.
Что вам от меня нужно? Я брат покойного Хасана. Я не виновата в его смерти. Но ты знаешь, кто виноват. Помогите! Помогите! Финансы для размещения сирийских армян на территории Карабаха. Арцаха, а не Карабаха. Нужно заселить весь Арцах. Слишком долго мы это делаем. В мире очень много богатых армян. Они сыны этого народа. Нужно привлечь всех к этой миссии. Мы обязаны помогать Армении. Это наш долг. Если ты будешь еще раз кричать, все равно тебя никто не слышит. Слишком большая доза хлороформа вредна для здоровья. Ты и так спишь слишком долго. Что ты собираешься со мной сделать? Я собираюсь у тебя узнать всю правду о моем брате. Я готовлю еду для нас. Почему мы не обсуждаем геноцид? А геноцид мы обсудим на следующем заседании отдельно. Я прошу прощения. Но меня больше всего интересует другой пункт в этом списке. Какой именно? Вот, к примеру, финансирование некоторых азербайджанских семей, оппозиционных сил, блогеров, диаспорских организаций, НПО. К чему это надо? Что в этом пункте вас не устраивает? Вы на самом деле верите, что они возьмут у нас деньги? И будут делать то, что мы хотим? У нас нет. Но если мы сделаем это через западных дипломатов или западные неправительственные организации, то они примут эти деньги с большой радостью и гордостью. Ара, правильно говорят. Евреи плакали, когда родились армяне. Настя. Вы верите в Бога? В Аллаха? Да, в Бога. Конечно, верю. Я православная христианка. А вы верите в его справедливость? То, что за преступление он наказывает? Что никакой грех людям не удастся скрыть? Скажите, а вы сами верите в Бога? Я вижу, вы молитесь, кланяетесь перед Ним. Вы сами в Него верите? Да. Я верю в него. Я мусульманин. Как же вы можете совмещать веру с насилием? Верующий человек, который похищает женщину, странно. Что это за вера такая? Что ты знаешь про эту веру? Что ты знаешь про ислам? Я знаю, что ислам – вера, которая не запрещает насилие. Я знаю, что верующему мусульманину можно насиловать, убивать, брать заложники, взрывать и уничтожать ради Аллаха. Настя, ты жертва антиисламской пропаганды. Я жертва? Посмотри на мир. Не замечаешь, что творится? Что везде в мире творят мусульмане? Бен Ладен, Талибан, ИГИЛ, взрывы, войны, убийства. Настя!
Ты полагаешь, что в этом виноваты ислам и мусульмане? А кто же еще? Ты скажи, я поверю. Я ж твоя заложница. Как я посмею не верить в твои слова? Если бросить взгляд на историю, то невооруженным глазом можно увидеть авторов самых больших преступлений против человечества, начиная от крестовых походов. Кто автор крестовых походов? Христиане. Кто затеял Первую мировую? Христиане. А кто начал Вторую мировую? Тоже христиане. Кто уничтожил города Хиросима и Нагасаки, сбросив на них атомную бомбу? Христиане. Но мы никогда не обвиняли в этих преступлениях ни христианство, ни христиан. Во всех преступлениях мы виним преступников, а не их религию. Если убивает христианин, то виноват он сам, так как он преступник. А если преступник мусульманин, то виновата его религия. Но они не делают это во имя Аллаха. Многие преступники прикрываются именем Бога в своих преступлениях. Начиная от Адольфа Гитлера до Куклукс-Клана. То, что было в Америке. Все творили, творят преступления именем Бога. Американские президенты твердят, что слышат голос Бога. Об этом утверждал Буш-младший, Обама. И скоро мы это услышим от Трампа, я думаю. Называя себя миротворцами, они бомбят страны, уничтожают города. Кто сегодня автор этих войн на земле? Чьи интересы сталкиваются на Ближнем Востоке? Кто создает эти террористические организации? Кто их вооружает? Кто их финансирует? Истинно верующий и молящийся христианин никогда не возьмет женщину в заложники. Вы убили моего брата. Перед смертью он успел написать мне. Звал меня на помощь, а я не смог ему помочь. Оставил свою мать в слезах. Вернулся, нашел след. Ниточку. А этой ниточкой оказалась женщина. Несмотря на мое убеждение, что ты знаешь всю правду об убийстве моего брата, я все равно обхожусь с тобой вежливо и не связываю тебя. Не пытаю, не обхожусь с тобой грубо. Только лишь потому, что от меня это требует мое воспитание, моя религия и мой менталитет. Но мне, Настя, нужна правда. Тебя сейчас ждут дома? Конечно. Муж, наверное, с ума сходит. А ты знаешь, ему везет. Потому что ты когда-нибудь вернешься домой. По крайней мере, у него есть шанс. В отличие от моей матери, у нее нет никакого шанса. А теперь скажи мне, Настя, кто из нас преступник? Все гости ушли в город. На даче остались ребята, которые устроили себе мальчишник. Ну и работники, обслуживающий персонал. Ахпер, кто был из ребят? Мне нужны конкретные имена. Ваш сын Гриша, Влад, старший сын Александра Степановича, Михаил, гость, который из Франции, Роман и Карен. Ара, этот Карен уже достал, если бы не его покойный дед. Знаешь, после того, как это произошло, я часто вижу твоего брата во сне. Что там случилось? Расскажи мне все. Как его убили? Его ведь убили, да? Да. Все гости были пьяные до неузнаваемости. А Карен, плюс ко всему этому, сам знаешь, Ахпер. Ты не представляешь, сколько денег я потратил на него, чтобы он бросил эту наркоту. Обычно я доставляю товар с
своим клиентам на своей машине. Но в тот день у меня были проблемы с машиной. И Хасан мне помог. Вы доставили цветы на дачу Ашота Петровича? Да, мы все с утра доставили. Хасан ждал меня у двери, он не зашел. Но случилось так, что они мне не заплатили. Я их подождала до поздней ночи. Ночью я, когда все-таки получила деньги, я отправила шофера за Хасаном. Хасан зашел, а там эти ребята пьяные, да никакие. Подойди-ка сюда, брат. Да ладно, оставь ты его в покое. Давай поедем в город, я там знаю отличное место. Влад, опять в город. Ты бухой. Я бухой. Может, по домам разъедемся. По-братски. Слышь, Ара, зарежи того, кто с нами не поедет. Эй, ребята, здорово. Вы случайно не увидели Настю Фариску? Кто ты такой будешь? Я шофер. Брат, кто по национальности? Я азербайджанец. Да ладно, Роман! Он азер. Да зарезать его надо. Да успокойся, брат. Отойди. Ребята, матч Ливан! Роман, у тебя реальный шанс отомстить за Азию. Вот ты позор, конечно. Эй, какого позора, Роман? Ты спортсмен, и он был спортсмен. То есть в спорте кто-то выиграл, кто-то проиграл. Вы что делаете? Да, успокойся. На этот раз я в тебя верю. Я сейчас сыну позвоночник сломаю. Что за кипиш, пацаны? Вы что? Он же не боец. Да, брат, успокойся, мы просто развлекаемся. Зато на зиму. Эй, ребята, я не буду ни с кем драться. Защищайся. Давай, Роман. Давай, давай, Рома, давай. Сань. Успокойся, женщина, мужики побалуются, сами разберутся. У меня в ушах до сих пор звучат его последние слова. Что он сказал? Он все повторял и повторял на вашем языке одно слово. Что? Гагаш. Роман просто избивал его. А Хасан сначала даже не защищался. Не делай! Во-во-во-во! Давай, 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 давай! Пошли. Ты же убьешь его! Да. Давай, Роман, давай! Да. Давай, бей его! Давай, что раз у нас? Давай! Ну? Давай, Роман, покажи кулак! Ты убьешь его! Убери руки отсюда! Давай, красавчик, Роман! Давай, бей его! Красавчик! Вот так, вот так надо бить! Хотел позвать. Да пошел ты. Все мы оборзели. Вставай. Заведи машину. Он истекал кровью.
Меня заставили зайти домой. Можно было позвать скорую помощь, но Гриша и Влад мне не позволили этого. Они у меня даже отобрали телефон. Через некоторое время я посмотрела на него. Он все лежал там и иногда двигался. Он был еще жив. Получается, что этого Азера убили случайно? Ребята мне пытались это рассказать. Но я хотел лично от тебя услышать все это. Да, Ахпер, все вышло случайно. Но вот этот камень... Знаешь, Юра, я из своих никого в обиду не дам. И даже Карена, хоть даже пускай он будет наркоманом последним. Ахпер, мне позвонил Александр Степанович из машины. Он уже ехал туда. Говорит, Юра, случилось такое, что нам без тебя не обойтись. Мне Цаветаным нужны все детали. Александр Степанович собрал всех молодых и орал на них. Знаете, что наделали? Вы что, с ума сошли все, что ли? Тут все мы, народы Кавказа. Тут все мы черножопые! Папа! Молчи! Вы не понимаете. Вы не хотите понять. Мы не дикари. Айки, армяне в Москве – это интеллектуальные люди. Это образованные люди. Это мегаполис. Как мы будем объяснять все это? Как вам объяснить еще? Тут арабы даже дружат с евреями. Понимаете, что это такое? Понимаете? Ничего вы не понимаете. Ты, Карен, сколько мы будем терпеть твои эти выходки? Сколько будем терпеть? Саветаном, я когда уже приехал, Азер уже умер. И я приказал всех собрать дома. Сначала я собрал весь персонал и провел им хороший инструктаж. Я собрал всех и объяснил им, что типа здесь ничего не случилось. Энзе, салам. Салам, брат, салам. Necede işler? Buradaki işler tamamdı. Mal aparmak lazımdı. Yakındaki uşaklara haber ele gelip mal aparsınlar. Malı versinler. Malı buraya getirene onunla da danış. Sonra zengilesin, biraz daha aşağı salsın. Не делай резких движений. У меня есть новости от твоей жены. Продолжай бегать. С ней все в порядке? Да, не волнуйся. Я сделаю все, что вы хотите. Но если с ее головы упадет хоть сумму, воздух... которую тебя назвали, сократили до половины. Но денег по этому адресу должна быть через 3 часа. Я теперь уйду. А ты пока продолжай бегать. Тарыхмыш, ты знаешь? Неже ты вазиет? Хош гёрди. Sen beni necə tapdın? 21-ci əsrin xəbərçisi xəbər verdi. O kimdir, bre? O sosial şəbəkələrdir. Kimin harda, nə vaxt, nə etdiyini, nə fikirləşdiyini çatdırır. Az əvvəl harda olduğunu, nə yediyini mənə çatdırdı. Sən orada da varsan? Əlbəttə varam. Amma mən orada yaşamıram. Bəs nə edirsən? Mən orada yaşayanları izləmək üçün oradayam. Ты про Настю слышал? Про какую Настю? Про жену Артура. Про ту девушку. Флористку. Нет. А что с ней? Похитили ее, а потом запросили выкуп. А почему Артур к нам не обратился?
Elə çıxır ki, bunları sən əvvəldən bilirdin. Yox, brat. Mən bilirdim ki, səni öldürüblər. Amma bu cür olduğunu bilmirdim. Öldürülən tək sənin qardaşın deyil, mənim də qardaşımdır. Həmzə, səni burada hamı tanıyır. Zaten birinci sənə çıxacaqlar. Amma mən asanlıqla ilim-ilim itə bilərəm. Elə itərəm ki, bir köpək oğlu məni burada tapa bilməz. Mənə tapıb nə edəcəklər, öldürəcəklər deyirsən? Şəhadətin fəzilətindən ağız dolu deyirsən, danışan kim idi? Heç kəs özəliyinlə özünü ölümə ata bilməz. Şəhidlik ağılsızlıqla ölümə getmək deyil. Şəhidlik ağılla, kamalla, haqq yolunda mübarizə deməkdir. Və əgər bu mübarizədə öldürülürsənsə, o zaman şəhidsən. Yaxşı, indi deyirsən ki, sən bunlarla vuruşacaqsan, sən ağıllısan. Mən gizlənsəm ağıllı olacaq. Yox, Həmzə, mən elə söz demirəm. İkimiz də bir yerdə olacaq. Amma ağılla hərəkət edəcəyik. Ağılla. Mən çıxım bir siqaret çəkim gəlirəm. Nə olub, qaqaş? Artur, Nasiyanın əri. İki kimi gəlib pul verib. Qızı sağ olsun. Алло. Это я, Артур. Да подожди ты. Не волнуйся, со мной все в порядке. Я одна на парковке. В машине. Еду домой. Дома поговорим. А ты рассказывала кому-нибудь про меня? Не надо было. Просто спрашиваю. Да. Подруги. Помнишь, я тебе про нее рассказывала? Вера. А, та, которая встречается с Владом, да? У Влада есть друг. Карен. Непонятный тип. Мне даже кажется, что он наркоман. Ага. Так вот, он приставал ко мне. Карен приставал к тебе? Несколько раз Влад, собираясь на тусовке, просил Веру заехать со мной. Я-то понимала, что причиной всему Карен. И поэтому тебя понизили? Не только поэтому. У меня были еще разногласия с Григорием Ашотовичем. Я вижу тебя, Леночка, всегда окружает проблемы. Я сейчас приду. Можно позвонить с твоего телефона? Да, конечно, можно. Бери. Знаете, Ашот Петрович, каждый год диаспора выделяет деньги все меньше и меньше. Почему так, никак не пойму. Во-первых, в мире финансовый кризис. Во-вторых, диаспора уже очень давно помогает Армении. И без толку. Виновата в этом сама Армения. Конечно, Ахпер. Правительство допускает большие ошибки. И все это обсуждали там? И поэтому вопрос с Сержиком закрыт. Критиковали все, начиная от экономических до политических ошибок. Вплоть до того, что почему Армения в
государственном масштабе встречает и награждает порно-актрису Ким Кардашьян. Вот. Это вообще беспредел. Как будто там у нас в Армении не тем местом начали думать. Включаешь телевизор, радио, открываешь сайты, везде пишут про эту проститутку. Как будто она национальный герой Армении, ара. Ben faule de demişim Murat. Bizim götürebilmeyeceğimiz zakaz demek olar ki yoktur. Kimiydi danışan? Kadındı. Hakkında danıştığım oğlan. Salam aleyküm kazım. Aleykümselam. Ağsaqqalla gəlmisən, qoy səni təqdim edəsin, nə sonra danış. Bu xanım kimdir? Xanım məndəndir. Millətdir? Yox. Ayaq üstə qalmıyor, keçin əyləşin. Qırış, ofisantı çağır. Nə içəcək sizə sifariş edin. Mən bura sok içməyə gəlməmişəm, bura. Bu qız da kimdirdi? Mən seriyozdan kənar baxırsan. Внимательно, сэннэн сёс сёш, да? Да, чиллерли. Узда нэй бар. Ха? Амэй сокшама киллер азады. Узда окшам, ама... Ады нэди? Сара. Ама ады окшир.
Дима, у нас изображение пропало. Друг! Кто ты там? Где черт? Друг, я хочу тебе помочь. Я знаю, это от спиртного. У меня тоже так было. Приоткрой дверь, я дам тебе лекарство. Аля, кидай снизу. Снизу места нету. Приоткрой, я дам тебе лекарство, помогу тебе. Ладно, давай. Алло, Ашот Петрович. Да, это я, Влад. Я поговорил с врачом, он сказал, что это был несчастный случай. Карен, когда кололся, вколол себе. То есть, вкачал себе воздух. К какому заключению ты пришел? Карена убили. Но его убили так, чтобы это было похоже на несчастный случай. Влад, скажу Роману, пусть тратит денег столько, сколько надо. Только найдите мне этого шакала. Найдите мне убийцу моего Каренчика. Найдите этого шакала живым или мертвым. Если за убийством стоят массы, то объявите охоту на всех этих шакалов. Об адреналине мечтали? Вот вам адреналин. Живите. По-твоему, это связано с Азером, который умер на даче? Это типа его люди мстят нам. По-моему. А я, блин, вообще-то уверен в этом 100%. Думаешь, он дальше будет охотиться на нас? Если это сделали люди того Азера, то мы ни в чем не виноваты. Его убил Карен. А тебе страшно, Влад? А мне должно быть страшно. А для чего ты тогда?
Тот, кто это сделал, долго жить не будет. Поверьте мне на слово. Я найду его. Он будет умирать долго и мучительно. Это он, Рома, решает. Здорово, Вата. Здорово. Тебя зовут на разговор. Бабаху не зовут. У кого есть дело, они сами приезжают сюда. На этот раз ты поедешь. Это еще почему? Тебя зовет вор. Ты все-таки едешь? Да, Настя. Я должен поехать. Мы же договорились больше не иметь ничего общего с этими людьми. Поверь мне, Настя, что бы они ни предложили, я откажусь. Почему же тогда едешь? Я не могу не поехать и не отвечать на звонки до бесконечности. Я должен поехать и решить этот вопрос раз и навсегда. Просто скажи им, чтобы они оставили нас в покое. Я так и сделаю, Настя. Я так и сделаю. Да, слушай. Да, приходили. Я же все уже рассказал. Все как было. Хорошо. Я приеду. Что они опять хотят? Я должен поехать. Алло. Кто это? Салам, брат. Салам. Не хабар, бабаш? Рэмзи яндырды. Араларында хаста бар иди, онлары. Ага. Onu gönderdim restorana. Ne restoran? Tongal restoranına. Haa, orada geçen kendi kebap oldu. Üstünden de ot samalar vuracak. Ne vakit görüşürüz? Aslında sabah görüşek. Ama ben sana daha biraz zeyn vurabilmeyeceğim. Спасибо. Алло. Ребята, вы же там? Хорошо. Хорошо. Отлично. Действуйте.
Но меня держите в курсе. Понял, брат, действуем. Тебя мало унижали, доводили до истерик. Ты, наверное, не помнишь, как чуть не дошла до самоубийства из-за своего Влада. Лена, я все это помню. Не нужно мне об этом напоминать. У нас с Владом все кончено. Я не собираюсь останавливать с ним отношения. Я приду, зайду, скажу ему Царство Небесное и уйду. И все. Можно? Да. Заходи. Заходи, Вера, заходи. Присаживайся. Спасибо, Влад. Постою. Как хочешь. Закажешь мне обед? Опять суши? Да. Две порции. Тебе и мне. Я не хочу. Спасибо. Перестань. Ты же их так любишь. Ребята уже вышли на след. На какой след? Как на какой след? Ты до сих пор не веришь, что Карена убили? Ты ждешь, чтобы второго нашего человека убили? Потом поверишь. Как это понять? А вот так. Пришла, высказала свои соболезнования и ушла. Долго ты высказывала. Лена. Куда ты звонишь? В ресторан. Ты снова заказываешь суши? Да. Алло. Ресторан Якитория? Примите заказ, пожалуйста. Я просто заказываю обед для начальства. Я надеюсь, что... Ты не на двоих заказываешь. Я не настолько дура, Лена. Почему ты мне грубишь? Алло. Алло. Это я, сынок. Привет, папа. Привет. Мы хотим с мамой тебя пригласить на ужин сегодня. Нет, папа, у нас другие планы. Мы уже с Гришей договорились. Сынок, я настаиваю. Папа, я уже договорился с Гришей. Мы должны встретиться. Мы хотим с мамой с тобой поговорить насчет твоей работы. Короче, мы хотим, чтобы ты ушел оттуда. В чем дело, папа? Я только встаю на ноги. Во всем виноват я. Это я связал тебя, нашу семью, с этими людьми. С какими, папа? Эти люди – друзья нашей семьи. Влад, мы согрешили перед Богом. Это было убийство. Это было преступление. Ты изменился после смерти Карена. Я понимаю, ты переживаешь. Ну, возьми себя в руки, в конце концов. Влад. Я просто не хочу терять тебя. Здравствуйте. Здравствуйте. У вас есть доставка? Да. Дайте меню, пожалуйста. Хорошо. Спасибо большое. Ты дура. А что в смысле люди не могут поменяться? Вера. Все это же было, черт побери. Он извинялся, менялся. Ты его прощала. Все повторялось заново. Я уже не говорю о том, что он избивал тебя.
перед людьми. А ты-то почему так беспокоишься? Потому что это я бегала с тобой по врачам после побойни. Я, а не кто-то другой, водила тебя по психологам, когда ты чуть не дошла до самоубийства. Да. Можно? Заходи, Вера. Вы что-то хотели? Мы с тобой 2 года назад перешли на «ты». Времена меняются. Закажи мне на обед суши. Себе тоже можешь заказать. Я не хочу. Повтори, пожалуйста, последние слова. Я сейчас уйду. Порцию «Калифорния». Горячие роллы с тунцом. Жареные креветки. Королевские. Да. Двойную порцию имбиря и колу баночную. Запомнишь? Конечно, запомню. У вас каждый день почти одни и те же. Вера! Да. Можешь уйти. Я все сказал. Хорошо. Ты что-то хотела сказать? Да, хотела. Только не знаю, с чего бы начать. Продолжай. Hi, Roman. Hi, Mr. How are you? I'm fine. What are the problems with? Karin died. I know who died and who was burned. Тогда скажи мне, мне еще долго ждать тебя? Нет, я все проблемы решу на днях. Этого ублюдка живым или мертвым. Роман, найди его. Зачем я тебя туда отправил? Все будет сделано. У тебя 3 дня. Роман, мы тратим деньги. Поднимаем людей в Европе на акции против строительства газовых труб. Понимаешь, чем я занят? Понимаю. У тебя 3 дня. Не вынуждайте. Давай, Влади. Мы проверили все камеры наблюдения. Он все время уклонялся и профессионально прятался от камер. Мы его найдем, где бы он ни прятался. Я не сомневаюсь. Но все равно, отправьте мне все, что у вас есть. Окей, Рома, а по паспорту Михайлбека ничего не нашли? Михайлбек был в больнице в состоянии комы в тот день. Паспорт у меня на руках. Это не он. Видимо, он украл паспорт. Я устрою это Елене. Возможно, она даже не в курсе. Ты никому ничего не говори. Я приеду и все сам сделаю. А то вы испортите мне все дело. Он же открыл у нас счет в банке и положил 50 тысяч долларов на имя Михайлбека. Он в тот же день снял все деньги. Вот козел. Рано или поздно он появится. Надеюсь, Ахбер. Ты главное сегодня никого не вспомнил. Алло. Здравствуйте. Примите заказ, пожалуйста. 1 порцию «Калифорния», горячие роллы с тунцом, жареные креветки, 2 порцию имбиря, баночную колу. Да, в принципе, все. Спасибо. Доставьте, пожалуйста, в Армтурбанк. Спасибо большое.
Жареные королевские креветки, двойной порции имбиря. И кола баночной? Не издевайся. Алло, кто это? Это твоя смерть. What's going on? Where are you? Оставь телевизор. Это я. Кто ты, козел? Я убил Карену. Как ты нашел мой номер? А вас нетрудно найти. Мы тебя найдем рано или поздно, сука! Влад, посмотри на наклейку заказа. Что ты поел? Вы там на Рублевке убили моего брата. Я отомстил за него. Я принес тебе заказ. То, что ты поел. Я твою душу мотал, сука! Пошел ты! У меня один вопрос к тебе. Почему вы не вызвали скорую помощь, когда мой брат умирал? Только скажи мне правду, чтобы жить. Только имей в виду, я твой голос записываю. Араб, мы вызвали скорую! Вы его убили. Это не мы убили, а Карен его убил, и ты отомстил за него! Что тебе еще нужно? Влад, я прошу тебя, чтобы ты сказал правду. Ты жалеешь, что убили моего брата? Да, брат, да, конечно, жалею! Так почему вы не вызвали скорую помощь и оставили его там умереть? Араб, брат, клянусь тебе, говорю, мы позвонили, просто они опоздали, суки! Ладно, возьми там пакетик, и там внутри есть салфетки. Между ними маленькая белая таблетка. Противоядие. Запей ее кипятком.
теперь слушай меня внимательно, сука. Я твою душу мотал. Мы тебя рано или поздно найдем. Влад, Влад, послушай меня. Еда не была отравлена. Ты только что выпил яд. It's been six days. We're all still waiting. Waiting for someone to come. We need to start figuring things out. We need to figure out how we're going to survive. Фото передадим всем. Я должен знать сразу, как он появится. После того, как мы его возьмем, я скажу вам, что сделать с Ханзой. Да, Жор Петрович. Им
Ах, Пэт, ты спросил у Насти? Да, Жор Петрович, все было так, как я вам рассказывал. Ты что, нас за идиота держишь? Я ж говорю тебе, ее украли и держали в лесу. Да, я помню. Я помню все. Это был убийца Карена и Влада. Они подставили наших ребят. Папа, по телефону говоришь? Я по WhatsApp говорю. Я надеюсь, вы правильно оцениваете ситуацию. Что? Снова скажешь, что она в стрессе? У нас два трупа, сука. Я пока не разрешаю никому трогать вас. Но когда мое терпение лопнет, я за себя не отвечаю. Понял? Я понял вас. Настя. Да. Ты ничего не хочешь мне рассказать? Салам, брат, мене. Ассаламу алейкум, брат. Сене бишей сифариш эдияй? Йо, мен бираз кенардаем. Ама гелип сизин янызда дуруп сизнен сөйпет эдиязам. Без проблем, без проблем. Ама сиз тарафа бахмиязам. Сизде мене гөрмемиш ким өзүнүз апарын. Гүйө мене гөрмүшсүз. Бу кадар астрарын сенемее эхтияж жокту. Бизе ким яхын дурса... Доғулдуғуна пешман эдиярам. Hemze, brat xayiş edirəm də indi mənlə mübahisə eləmə. Qardaş, necə deyirsən, elə də edəyək. Yaxşı oldu. Попался, тварь. Я нашел его. Ты думаешь, станешь шахидом, да, Ази? А ты думаешь, это так легко, да? Когда враг профессионал, Ази, это легко. Гордыня многих погубила. Ты знаешь, Ази, впервые я буду убивать двух братьев. А тебе полагается приз. Скажи, что ты хочешь? Я хочу отправить тебя в ад! Смелый, да? Смелый, да? А, сука? Ты хочешь попробовать? Да. Давай сразимся.
Ты знаешь, я дам тебе шанс садиться со мной. Так как твоему брату. Держите его! Держите его! Сначала ниже колен, а не выше. Убирайся. Поздно! Я дам тебе шанс садиться со мной. Но сначала твои шансы должны быть аннулированы, Азер! Понял? Держите его покрепче! Понял, что тебе? А теперь ниже колен. Встань, сука. Чё ты разлёгся? Ты же хотел со мной садиться. Твой брат был смелее тебя. Он ко мне спиной не поворачивался. Встань! Ит, Оглу, ит. Это тебе за Влада. Лично от меня. Поднимите его. Сейчас я ему покажу свой коронный удар. Этот удар свалит твоего брата окончательно. Что ж ты не дерешься? Что ты такой пассивный у нас? Развяжи мне руки и увидим, кто из нас пассивный. Слышь, Альпер, баран перед смертью волкам угрожает. Респект тебе. Не волкам, а шакалам. Значит, хочешь, чтобы руки тебе развязали, да? Разведите ему руки. Быстро! Обычно я не промахиваюсь. Ну ты стерва, а! Как мне приятно слышать этот звук. Ладно, ребят, пошли. Держи его руку. Thank you.
послушай, Роман, его крики за километром слышны. Вот ты волновался. А я говорил, что эту черта живым поймаю. Вот тебе. Говорил с папой? Его друга тоже взяли. Ханзо? Да. Ты тварь. Расплачешься за смерть Карена Влада. Но так как ты наш земляк все-таки, ну что, Азер, Кавказ есть Кавказ. Я сделаю тебе одолжение. Перед смертью хочешь услышать голос своего друга? Амза здесь ни при чем. Он не виноват в смерти Карена и Влада. Мы для страховки убьем его, чтобы после твоей смерти некому было мстить. Убьете его, на вас навалится армия бешеных. А раз пугал, весь день тут угрожает нам. Алло, Казым, как дела? Дай трубку этой твари. Хамза? Gördüm брат, ama senden şehadete layık bilmiyordun. Ben sana öyle söz dememişim брат. Довольно. Грохни его. Это тебе за Карена и Влада. Ты уезжай, братан. Дядя Ашот не хочет, чтобы все это ты увидел своими глазами. Давай. Ладно. Пошли. Ребята, вы пока развлекайтесь без меня. Ася. How are you? It's me, sir. Roman. I'm waiting for your order. What's the problem, Roman? To kill or forgive. Kill him, Roman. Oh!